Друзі, усім привіт! Сервантік на зв'язку. І знов мій ранок починається з закупки. Вже чекає на крамниці людина, і подивимось, що вона принесла. Так, нарешті прийшла весна. Добрий ранок. Добрий. Так людей ще немає, будемо чекати. Сьогодні ви вже прочно закупивали. Друзі, принесли мені багато фарфорових статуеток. Людина приходить вже вдруге. І зараз я покажу детально, що вдалося купити. Так, тут у нас перше слово статуєточка. Кармен. Ну, на таких простых не буду надолго останавливаться. Так, две карандашницы. Петушок и курочка. Степ, я не помню, ты там спрашивал, за вроде за курочку спрашивал, ну, если что, вот есть в наличии. Гусачок, лошадка, тоже, наверное, тебя заинтересует. Друзья, кто как бы не в теме, просто есть у меня подписчик Степа, мой спонсор и друг. Он собирает фарфоровые статуэтки украинские именно, украинских фабрик звери, разных зверей. Птицы, звери, рыбы. Так, тут у нас куницы. Две куницы смотрят вперед, одна в бок вот таких у меня еще три есть такая у меня уже стая куниц образовалась так повар статуэтка материнства очень красивая ну кстати недорогая <соркут> Считаю ее недооцененной статуэточкой. Встречается не так уж часто. Путелек ЛФЗ такой приятный встречается впервые так интересная статуэточка донбасс это что-то уже современное еще и боксер так девушка с куманцом завод Полонны. В основном статуэтки завода Полонны. Так, что у нас дали? Дали фигуристка. Мальчик-лыжник, юный лыжник. Кстати, вроде их делали полонны. Мне попалось с таким клеймом. Что это за клеймо, я не знаю. Доброго дня. Кого вы хотите? сколько стоит? Семьсот гривен Она одна? Нет, есть еще Можно хватить? У вас деколька Нет. Я понял Да, давайте Так, далее у нас тут Олениха с олененком баянисты плясун, бубнисты баянист, легендарная майская ночь. И из интересного, из интересного попалась вот такая статуэточка. Это у нас коростынь. Впервые вижу такую статуэточку. Проходов на Виолете не нашел. за статуэтка, не знаю. Кто в курсе, дайте знать. Надеюсь, что не новодельная. Потому что из них я дал за нее дороже всего заплатил. Так, и опять же, тоже из интересного есть, попалась вот такая обнаженная девушка. Это у нас Германия. Повреждений на самой фигурке нет, но, к сожалению, есть трещина на основании. Вот такой завод. Статуэточка интересная, крупная. Но, к сожалению, есть скольчик. А с другой стороны, слава богу, что этот скольчик не на руках, не на голове. Не отбит бант, допустим. Это бы было намного печальнее, чем трещина на основании. Так, вот такая закупочка, друзья. Как вы думаете, сколько я заплатил за это все? Свои мысли можете излагать в комментариях. На новой почте взял коробки для балалаек. Коробки 30-ки 30, сам, 30 коробки, самые большие для упаковочки. Ну, я вам уже показывал, как я упаковываю балалайки. Но сегодня, наверное, я это продублирую. Покажу еще раз. Так, как я и обещал, упаковка балалайки. Вот мы уже в студии с Димкой сейчас будем упаковывать. Казалось бы, такая простая вещь, как упаковка, но здесь тоже есть свои нюансы и свои хитрости. То есть по упаковке балалайк у меня уже черный пояс. Давай ту, вторую. И продали мы, я уже говорил, две балалайки. Так, видите, вот эта черниговская, она ложится в аккурат. Вот это в аккурат не ляжет. Э -э, ту мы во вторую коробку будем паковать. Она уже займет две секции. Видите, мы тут надрезали. Будем загинать до одной секции. Ту же балалайку придется оставлять две секции. Вот. Но ну, буду отправлять Укрпочта и на цену доставки габарит не повлияет. Хотя вот эту может даже получится отправить по новой почте дешевле. Так, и что у нас получилось в итоге? Ого. Кстати, отмечу, что коробки новой почты стали гораздо плотнее и картон высокого качества. Так, смотрите, здесь я так подогнул это ушко. Тем самым оно будет фиксировать ее. Здесь я сделал вот такую тоже, вырезал кусочек. Смотрите, я тут упирается, она фикс, фиксируется, видите, вот так. Дима, подойди секундочку. Помоги, пожалуйста. Так, оно а ну, придержи. И тут, смотрите, я вот оно так будет фиксировать. Вот эти ушки прижимают. И возьми ее э, так вот зафиксируй. Поторохти по слева вправо, слева вправо. Ну, она даже не болтается, видите? Вот так вот так приобретается опыт упаковки, друзья. Балалаечки едут в Америку. Кстати, покупают их только американцы и все. Не знаю, може пару разів в Германію брали, а в основному тільки Америка. Метним столиком там світло. А тут повинно бути його можна ставити там електричне підсвічування. Угу, угу, вот. угу. Я не пайму, чому не фіксується. Ну, тому що тут має бути штатив. І за нього він вже і, якось, так? Да, да? да, да, да. Він має і під низом, тому що це ж. Е, так само лампа повинна бути угу, під нитом, угу, розумієте? Угу. угу. предложить 400 гривен. Тут, тут. это это тут. это это чисто эти насадки я знаю это уже yeah. такое, это это тоже линзы, что линзы ну, главные линзы там no. это, это просто как бы вспомогатель это монокуль... ну как без них что будет ничего, да? без них ничего не будет у меня были знати... знаете комплек... у меня были комплекты еще такие в, в, в пенопластовых таких ага. коробках вот именно вот эти вот. я вам хочу Поняли? Сказать, там по 8 для того, чтобы знать сколько раз избившиеся предмет. вот тебя uh -huh. Число отут, оці лінці множиться на оці лінці. І ви Там знаєте, скільки mm -hmm, mm -hmm. разів ось отут на цих на, от написано, в якому щось, положенні. А Ми щось у вас вже купували, так? Да? Ми годинники я вчора принесла. А, все. Ну, от, добре. І цей э... раз. Потім у нас в тором сталося, але не дуже Олена жаль. Васильівна, дайте 500 гривень. То, а якби ви в неділю могли за мотоциклом приїхати, так, подивитися? Так, Я цей подивлюся, Щойно купив Геліос 442, фотоапарат Зеніт. Ну, головне тут цей об'єктив. Об'єктив в гарному стані купив за 500 гривень. Також купив такий мікроскоп. Мікроскоп. Тут написано МБС10. Купив за 500 гривень. Непоганий. Зараз я подивився в інтернеті професійний мікроскоп. Погано, що немає штатіва, некомплектний. Купив за 500 гривень. Теж 500 та 500 В принципі, проміжуток між покупками був хвилин 10. Так, друзі, хто хотів купити цю кисюлю, то ви не встигли. Вона вже продана. Продав за 3200 гривень. Купила в мене її моя підписниця Маріна. Маріна вам подяка за предоплату. Маріна вже не вперше купує. Заходьте, Заходьте к нам ще. Завжди ради співпрацювати. Ну, кот. Конечно, шикарный. Тасяша, вот так наш собака просится на кроватку. Тасяша, нельзя. Иди, у тебя есть место. Очень любит спать на кроватке. Под одеяльце залезть. Любит он это. Так, друзья, товар в Крамницу прибывает и мы звельняем у полки вид непотребу, так скажем. Ну, как бы ставим более ликвидный товар на место предметов, которые мы изначально завезли в Крамницу, потому что я, в принципе, завозил все, что было. Много там такого, что просто надо было заполнить эти полки. Сейчас покажу да, дополнительные, вот несколько последних приносов больших э, фарфоровых статуэток. В принципе, ну, дополнила еще одна полка появилась с фарфором. Сейчас покажу. Так, тут у нас была вот эта часть статуэтки. Изначально было раз, два и три. И добавилась четвертая полка. Тут мамуля все по тематикам расставила. Тут есть животные. Есть разные плясуны, баянисты, балалайщики. Такая вот тематика. Плясуньи, Тут у нас детки. Счастливое детство. Волейболистка. Кто там спрашивал по волейболистке, интересует. Друзья, и напоминаю, кстати, Кого интересуют цены или что-то заинтересовало, пишите сразу мне на вайбер или Telegram. В комментариях под видео такую информацию я не даю. Вы не получите ответа. Максимум я отвечу и переведу вас, опять же, в личные сообщения. Так, на этой полке у меня стояла разная деревянная утварь. И сюда переместились вазочки. Керамические. Вот отсюда доброго дня. Нет. А, ЕСЩЕ 28-го року Рубчик. Теж зовут золотом, да? Да, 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 да. Ты так скажем, он Не Я знаю. Я... Або я, навіть я а, а, вы все. Це, це. Це... Ну да, все-таки банкноты більше. А вот эти мы карбованцы выставляли, да? да? Ну, стану. Мне, кстати, у меня классный больше. стан попадался Мне такой. Нет. Так, это, это у нас оккупация оккупация ровно да? Думаю, да мне попадался в хорошем состоянии времен оккупации номинал 500 вот ну это было пару лет назад попадался Есть. да да совершенно ага, верно. Ага. хорошо еще и накупил годинничек кишенковый Це Європа. 800 проба срібла. Людина просила 1000 гривень. Бачите, є проба. Я трішечки поторгувався, запропонував 800. Ну, і, в принципі, ось результат. Я його купив за 800 гривень. Трішечки є, бачите, тут циферблат керамічний є скол. На циферблаті трішечки закрашен, бачите? І скол ще от, з цієї сторони. Так, і ще продав підписнику Віталію Ось такий підсклянник за 1400 гривень. Досить рідкісний підсклянник Мені зустрічається вперше. Не тільки зустрічається як покупка, але взагалі я такого ще не бачив. От бувають такі олімпіада. 1400 Віталій. Сплатив 1500, але ми домовилися, що я плачу за доставку. Забрав щойно з почти годиннички, вислав мені їх підписник Андрій. Тут три позолочених і коман... командири. Так, такі ко... командири. Три позолочених. Дякую Андрію за те, що вислав після оплати. Тобто я отримав посилку і зараз перевів гроші на карту. Також забрав посилочку від годинкового майстра від Дмитра. Ну, зараз покажу, що тут в мене є. Так, що цього разу мені вислав в метро. Так, це все я вислав йому. Тиждень тому. І зараз я отримав все. Тут на деяких просто треба було поставити батарейку. от чотири мантани я висилав, але, мабуть, одна не працює. Три працюють. Це такий товар для eBay, для Etsy. Там таке полюбляють вінтажні електронні часи в такому стілі 90-х років. Таке люблять в гарному стані, бачите, і три різних кольора циферблата. Так, далі. Це я продав на eBay, продав, а вони в мене не працювали. От. Людина мені зробила. Дуже велика подяка тобі за це, Дмитро. Також теж продав. на, Etsy, это продав на eBay, это на Etsy. И такая же была проблема. Ну, это кварцевый годинник, просто к моменту продажи села уже батарейка. И вот он мне ее заменил. Также тут стояло стекло не родное, оно было меньше. Там ну, на несколько микрон. И этого хватало, чтобы был небольшой люфт. Оно так вот потихонечку двигалось там. И замена стекла. Вот в таком состоянии. Кстати, продал их достаточно дорого. И на ориенты была замена стекол. Тут замена стекол. Это с последней барахолочки Гляньте, как они выглядят после замененного стекла. Состояние новых часов. Считаю ориенты одни, одни из самых, одними из самых недооцененных часов. Потому что, посмотрите, прошло как минимум 30 лет. Часы в таком пушечном состоянии. Многие новые часы не выглядят так хорошо, как эти ориенты. Согласны? Так, еще один ориентик такой простенький. Их я вообще купил за 250 гривен. Видите, стекло заменено. И, в принципе, состояние очень даже вид товарный. Так, и Булова Акутрон. Тут у меня села батарейка. Димка тоже поменял мне ее. Все, есть в продаже. Вот такой ультра редкий ультра редкие часы имейте в виду кто коллекционирует редкие часы вот отличный экземпляр камертонные часы сервантик сервантик остановись друзья Я на постійній основі купую предмети старовини. Запропонувати ви можете їх, скинувши фото на Viber або Telegram. А от перелік речей, які я купую.